Декабрь. Еще чуть-чуть и Новый год. Новые планы, новые мечты и события. Пока есть время, нужно завершить незаконченные дела. Сказать несказанные слова и прожить этот год по максимуму. Решить, кого заберешь с собой. Оставить тут всех тех, кто ушел. Не оставить всю боль, которая была тут. Двигаться дальше. Ведь следующая станция — Новый год.